Друзья, всем привет, особенно владельцы прадиков. Смотрите, со вчерашнего дня на самом деле уже прошло много изменений. Сейчас мы вместе с вами посмотрим, как же у нас получилось это сделать. Отрезали для того, чтобы увеличить зазор. И здесь отрезали, чтобы укоротить крыло. Капот трогать нельзя, здесь металл завальцован. Возможно, все манипуляции только с крылом. И что же у нас получилось? А у нас получился ровный правильный зазор. С этой стороны, ну то есть когда мы левое крыло выставили, здесь был огромный зазор. Для этого мы используем металл единичку, наварили, выставили ровно планочку. Теперь все это шпатлевочкой вывели, получился ровный, красивый, смотрите какой, реально заводской зазор. Теперь многие думают, а чем же он стал отличаться? Мы сейчас не берем форму фар и капота. А знаете, почему он выглядит по-другому? Морда нового прадика стала длиннее обычного, ну, то есть 10-го года, примерно на 12 сантиметров длиннее. То есть визуально машина стала длиннее. За счет немножко удлинили капот. Вынесли вперед бампер, вот вам, пожалуйста, морда стала более длинная, выглядит стало интересней, капот немножко выше приподняли, и вот такие мелочи всегда изменяют внешний вид автомобиля. Так, сейчас мы с вами видим, правую фару установили. В предыдущем видео я показывал, что зазор был абсолютно правильный, потому что смотрите, видите? Крыло шевелится, его можно было отогнуть и поставить ровный зазор. Но как только мы установили фару, теперь крылышко встало на правильное место и больше оно двигаться не будет. Здесь также есть крепление. Сейчас посмотрим. Вот видите, фара крепится на крыло и тем самым его фиксирует. И что же у нас получается? А получается, что вот нарисовали, грубо говоря, нам нужно здесь разрезать, увеличить зазор, заварить и сделать крылышко. В общем, опять пошли доделки. Но пока мы полностью все не соберем, вот до этого момента всегда где-то что-то подпилить, подточить, отрезать, приварить. Всегда нужно что-то доделывать. Я думаю, что буквально пару дней и машина будет полностью собрана и все детали подогнаны.